Значит, пришел в деревню и в калитку тан-тан-тан, стучит, значит, соседу. Тан-тан, никто не открывает, тан-тан-тан, более настойчиво стучит. В этот момент подходит собака и говорит: ну что ты стучишь, видишь, дома никого нет. Он хлоп в обморок, так, пум, упал, вырубился. Глаза открывает, а собака над ним стоит. Он говорит: ты что, лаять не умеешь? Он говорит: умею, просто пугать тебя не хотела.